Все. Может, кого-то заинтересует. Очень красиво. Мы уже маме отправили все. Мама пишет, обалдеть. Ну, правильно, Особенно для кого это родные края. вот тема Те, была конечно, вообще. вообще. Всегда так, когда такие тематические вот эти приходят и говорят, ой, наше край, наше место, или можно отправить что-то. Слушайте, я родилась в Забайкалье, я вижу погодника, Сама с Байкала. и у меня прямо вот тепло на душе. И 100 лет там не было. Вот. У нас там погодник, когда цветет, у нас там сопки. Кому интересно, можете даже фильм посмотреть документальный. Вон там вот показывали, кстати. В общем, я буду закругляться. Пока.